В этом году компания Thermaltake, ну прям сильно активно решила вводить свой бренд Level 20 как отдельный подбренд какой-то. Ну, по крайней мере, мне так кажется. У них и корпуса, и периферия, и в частности клавиатура доехала. Тут можно сказать, я жаловался на то, что пластик, вот получил металл. И в принципе доволен тем, что получил, потому что он действительно красивый дизайн, интересно все сделано. Есть то, что осталось болячки от предыдущей версии или от более младшей версии, но ничего не поделаешь. В общем, Thermaltake, клавиатура Level 20, поехали. Начнем с того, что это полноразмерная большая клавиатура. Ее корпус чуть-чуть больше, чем стандартные клавиатуры. Это минус, но при этом она выполнена из алюминия, ее весь корпус, ну кроме нижней части. И под алюминием есть красивое стекло, точнее есть матированное стекло, которое красиво светится. И вот как раз таки в плане периферии на столе эти вот няшки, ну, могут кому-то добавить больше положительных лучей в сердце и душе, когда они видят такие вещи. И действительно я согласен, когда перед тобой что-то красивое, ну тебе радостно. И в плане дизайна вот этот вот небольшой загиб под запястье удобно. Раскладка тоже удобно. Вырез между основным блоком и цифровым блоком для провода тоже удобно, и он светится. Дополнительная вставочка вот эта, которая светится, тоже удобно и красиво. Ну блин, прям здесь можно только порадоваться. Блок управления дополнительными мультимедиа клавишами и звуком здесь над правой стороной. И вы все сказали, что он нужен вам. Окей, пусть будет там, но я по-прежнему считаю, что именно на Flare он сделан слева, и это максимально правильно и удачно. И здесь он справа, и ну, неудобно во время игр или когда работаешь использовать его, потому что все-таки эта рука может быть более свободной в плане работы на клавиатуре, когда ты играешь. Но тем не менее, как бы здесь с этим все окей. С обратной стороны у нас достаточно резинок, чтобы клавиатура держалась жестко, и есть еще ножки, которые в двух уровнях могут изменять высоту, точнее угол наклона клавиатуры, ну что норма опять же для клавиатур. Эти ножки прорезиненные, и все стоит очень прочно на своих местах. Еще с задней стороны у нас помимо вот этого толстого кабеля в оплетке, который на конце опять же имеет очень жестких 3 конца, на одном из них джек для подключения провода и 2 USB. И следовательно к клавиатуре можно подключить гарнитуру, удобно, и вывести этот проводочек через нужную прорезь, и можно подключить флешечку, либо зарядочку, и опять же это удобно. Но тут косяк в том, что USB 2.0, а не USB 3.0. И теперь, когда мы разобрались с внешним и с нижним, все действительно хорошо. Стоит поговорить о символах. Тут ничего не изменили. По сути дела, те же самые такие скромненькие буковки, хотя вроде они чуть-чуть побольше стали, но они очень скромные, очень тоненькие, и не сильно это читается вместе с свечами Cherry MX Silver. Подсветка тут при долгой выдержке, точнее при короткой выдержке, она мерцает, ну и это болезнь Cherry. Не самые лучшие диоды там стоят, и подсвечивают они не очень-очень так сильно кнопки. И это проблема. Плюс еще кейкапы здесь обычные из ABS пластика, а вам же всем подавайте PTB. И возможно, да, Leopold хорошо, и надо бы все-таки сделать на эти темы обзор и поддержать в руках. Я за то, чтобы, конечно, ставили более качественные вещи производители в свои клавиатуры. И тут, ну, не очень. Количество одновременных нажатий здесь не ограничено, уже хорошо. В плане нажатия и игр Silver самые лучшие свечи. Они очень быстрые, они очень резкие, и к этому надо привыкать. Во время работы с текстом будут возникать проблемы. Я же с Silver'ами уже не раз имел дело, и мне как-то привычно. Я и в Excel на этот раз более удачно поработал, и поиграл с великим удовольствием, и в принципе сейчас писал и на Drive 2 workload по машине, и плюс еще работаю, точнее заполняю в честь конкурса Asus также анкету. И блин, все это, ну, вполне удачно, без ошибок. И на этот раз Silver'ы, когда я к ним уже привык и уже, если честно, не первый раз за ними, меня порадовали намного больше. И возвращение на Cherry MX Black для меня уже будет не такое радостное. Переключатели имеют обычные стабилизаторы для Cherry, что мне вообще не нравится. И в целом, как бы, Silver'ы здесь, ну, как обычные Silver'ы, они чуть-чуть громче, чем Black'и, но при этом они тише, чем Kailы. Они отличаются от Kail'ов, как я говорил в обзоре X1 Premium, которая не совсем премиум, а это уже премиум. И, в общем, наверное, надо сделать
Thermaltake полный ребрендинг названий. Ну, серьезно, потому что очевидно. Тем не менее, все получилось хорошо, и клавиатура интересная. Найдет ли она своего покупателя за эти деньги? Другой вопрос. Потому что стоила бы она как X1 Premium, я бы вообще никаких вопросов к ней не имел и понимал бы, за что тут это. Но стоит она практически в 1,5, а то даже больше, чем в 1,5 раза больше. И тут решать непосредственно вам. Классные свечи, хороший материал, все кроме кнопок идеально. И черри сами по себе силверы тоже хорошие, но они не идеальные в плане того, что они светят плохо. А от клавиатуры многие требуют, хорошей, интересной подсветки. А те трушные геймеры, которым подавать и PTB, и, скажем так, могут Leopold купить, и вообще они подбирают все так более тонко на каком-то уровне чакр, ауру и прочего. Не хочу никого стебать, но на самом деле есть, слишком уж упоротые ребята, которые относятся к этому чрезмерно как-то углубленно. Хотя, возможно, это правильно, и мне стоило бы последовать их примеру. Так, мысли вслух, я обязательно задумаюсь. Так что свои комментарии и мысли ниже пишем. А та клавиатура интересная, но за цену X1 Premium. В общем, все. Большой палец вверх с вас, подписка на канал. Thermaltake настоятельно рекомендую исправить свои косяки и отношение к ценообразованию, потому что, клавиши лучше надо, точнее кейкапы, и символу больше надо, и это будет правильно. А там еще цену немножко там попилить, ножовка, лобзик, что-нибудь такое, что может отпилить безумные деньги. И еще на Cherry MX Silver лучше турнирные клавиатуры делать, о чем я тоже говорил. В общем, Thermaltake, работаю над ошибками, дальше делают, надеюсь, у них все получится. Клавиатура это внешне эстетически доставляет много приятных ощущений, а я уже с вами попрощался, и не забывайте нажимать колокольчик, и всем пока!